я устала. Ладно. Эх, домашнее задание надо сделать. Ай-яй-яй. Привет. Ты кто? Супердолина. Супердолина? Класс. Помогай, пожалуйста. Без проблем. Ну, пожалуйста, быстро чуть-чуть. Я все. Ага, как быстро. Бери, пожалуйста, пылесос и пылесос. Хорошо. Все. Молодец. Дай мне, пожалуйста, Kindle Super. Ну, быстро. Держи. Спасибо. Для тебя вот это. Для детей нельзя Kindle Surprise. Это полезно. Яблоко. Ладно. Супердолина, я хочу спать. Не шуми, пожалуйста. Пойдем в другую комнату. Это все был сон. Я лучше буду супердолиной. Ну что за уроки? Домучка. Hello. Если не хочешь по-хорошему, я удалю твой канал Ай-яй-яй Илья и твоих подписчиков. Нет! Яй-яй-яй! Я что? Там меня пропылесосило? Ну ладно. Фу. заметить. Ну ладно.
ты хочешь по-хорошему, я удалю твой канал Ай-яй-яй Илья и твоих подписчиков. Не будет у тебя больше своих любимых видео и своих любимых друзей. Нет! Хорошо, бум-бум. Илюш, я не поняла, что ты на меня убиваешь? Мама, убирай. Мы же с тобой договорились. Удаляю все видео. У Илюши мой телефон.